Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хочу представить портмоне для документов из серии Wild камуфляж. Текстура камуфляж. Выполнен полностью из кожи. Ручной работы 100%. Строчка ручной работы. Абсолютно ровненькая, аккуратненькая. Сзади имеется кармашек для карт. Помещает в себя 2 паспорта, СНИЛС или еще какие-то документы в этом формате. Это сложенный А4 формат. В принципе, все, что вы сложите, можно сюда будет поместить. Также 2 карты сюда. То есть получается в целом 3 карты. Но можно и по 2 карты сюда положить. Вот, внутри продублировано сукном для эстетики. Урез края окрашен краской влагоотталкивающей, тоже для эстетики и дальнейшее практичного использования. В руке лежит тоже довольно-таки удобно, выглядит очень эффектно. Данная коллекция предназначена для тех, кто любит милитари или цвет хаки, или стиль хаки, или такой, скажем, стиль современный, который не имеет моды, веянием. То есть можно носить всегда и везде. Не только там могут и военные, в принципе, носить. Могут обычные люди, там, не знаю, охотники, рыбаки. Или сейчас молодежь очень любит модные вещи такие, хаки. Ну и уникальность в том, что такое никто не делает. Красотища. Я вот испытываю удовольствие, трогая его в руках и смотря на него. Вот. Все изделия поставляются у нас в подарочных упаковках, выполнены из натурального дерева, полностью стилизованы под фирменный стиль данной коллекции. Вот, ножки, этикеточки. Внутри вот такой фирменный конверт, в котором упаковано само изделие лежит. Специальной пропиленочкой, чтобы комфортно себя чувствовал. Этикетка. Информация наша. То есть также в комплекте идет сертификат подлинности изделия. Внутри, то есть тоже, чтобы комфортно все было. Вот. Сертификат подлинности изделия, фирменный конверт с голограммой. Внутри буклет. На переднем плане Филипп Киркоров, лицо нашей мастерской. Вся наша история бренда, услуги, которые мы предоставляем. Фирменная визитка. Сертификат подлинности изделия непосредственно с голограммой, со всеми нашими наградами изображены. Здесь заполняется для будущего клиента наш гарантийный талон, который также идет в комплекте, и здесь прописаны все наши условия для соблюдения гарантии и договора между покупателем и нашим брендом. Спасибо за внимание. Кто был с нами, обращайтесь, пишите.